А это что такое? Древо. Это все вместе, это родословное древо нашего рода. Нет, это что? Это ты не понимаешь. Объясни мне, пожалуйста, ты помнишь, бабушка Вишня сначала вышла замуж за барона Черешню, а потом уехала за границу? Или сначала дедушка Абрикос дрался с Черешней на дуэли? Стрелялся. Ты говоришь, дрался. Ну, правильно, значит, дрался. Родословное древо у вишен. Родословное у черешен. Почему же я древом не вышел? Почему я ничем не утешен? Родословное древо у сливы. Родословное у лимона. Зачем я такой несчастливый? Где моя поднебесная крона?